Сейчас с большим удовольствием предоставляю слово Япи Джулия, аспирантка кафедры истории и права, значит, Тульского государственного педагогического университета. Хочу обозначить, насколько россияне, россиянки обожают наших братьев, сестер из африканских стран. Фомичева Жанна Евгеньевна просит, что в аудитории сидит докладчица, аспирантка с маленьким грудным ребенком. Поэтому, знаете, вот она уже как бы приемная бабушка у нее, да, вот насколько трогательную речь она написала. Даже как бы и слезы наворачиваются от такой материнской любви. Подругу не подсказывайте, ладно? Вот. Поэтому с большим удовольствием предоставляем слово Джулия, аспирантке кафедры истории и права. А приготовиться Жоргем де Кунья. Это Гвинея-Бисау. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые слушатели. Меня зовут Joël, я аспирантка третьего курса на факультете истории и права в Тульском государственном педагогическом университете имени Льва Николая Толстого. Моим научным руководителем является профессор доктор исторических наук Мартинова Елена Петровна. Тема моего выступления следующая. Восприятие советской и российской помощи африканцами во второй половине 20 века до 21 века. В последнее время мы наблюдаем большой прогресс в отношениях между Россией и Африкой. Они развиваются в образовательной, торгово-экономической, военно-политической сфере. Свои задачи мы поставили оценить ответные реакции африканцев от различных типов помощи. Поэтому для этого мы углубили наше изучение до советского периода, того времени, когда началась первая помощь африканским странам. И плюс в советское время это сотрудничество было наиболее масштабным. Для оценки российской и советской помощи африканцам мы провели опрос среди африканцев, которые любезно приняли участие в нем. Исследование проводилось методом анкетирования, и ответы, полученные на опрос, были в письменном форме по электронной почте и в аудиозаписи. Этот опрос был проведен в августе 2018 года по декабрь 2020 года. Мы разделили наших респондентов на две группы. Первая группа – северные африканцы, которые включают жителей из Египта, из Ливии, Туниса, Марокко и Алжира. И вторая группа – это африканцы к югу от Сахары, которые включают жителей из Танзании, Габона, Бенина, Côte-d'Ivoire, Мали, Гвинея-Бисау и так далее. Мы получили в общей сложности 400 респондентов, в том числе 100 северных африканцев и 300 африканцев к югу от Сахары. Им были задан следующий вопрос: как вы оцениваете русскую и российскую и советскую помощь, оказанную в вашей стране политическом, техническом, военно-техническом плане, в торгово-экономическом тоже плане и, наконец, в культурном и образовательном плане. И основная цель нашего исследования следующая: показать, как африканцы оценивали помощь, получили оказанную им, и как тоже менялись представления о СССР и о России в течение
1960 годов до наших дней. Хронологически рамки работы охватывают период со второй половины 20 века до 21 века. И наша тема исследования разделена на 3 основных периода. Начальная дата объясняется тем, что в 1960-е годы большинство стран Африки получили независимость, освободившись от колониального гнета. И действия СССР в этом периоде были очень эффективными и активными в военно-политическом плане, еще в торгово-экономическом плане и тоже в дипломатическом плане, образовательном тоже плане. И в 1991 году СССР распался. И перед лицом вызов и проблем, с которыми постсоветская Россия сталкивается, она сократила активность на территории, на африканском территории. Поэтому мы тоже выбрали эту дату. И плюс в 2000 годов до наших дней современная Россия возвращалась в Африку, чтобы занимала место, которое она занимала в советском периоде. И тоже она установила новые связи дипломатические и тоже в образовательной и военно-политической тоже сфере. План нашего выступления выглядит следующим образом. Первый пункт – показать оценку африканцами о советской помощи в течение 1950 годов до 1980 годов. Второй пункт – показать оценку африканцами о помощи постсоветской России в течение 1990 годов до 2000 годов. И последний пункт, третий, показать оценку африканцами о российской помощи в течение 2000 годов до настоящего времени. Так, начнем с первого пункта. Показать оценку африканцами о советской помощи в течение 1950 годов до 1980 годов. Анализ ответов наших респондентов показали, что африканцы очень сильно оценивали помощь СССР о военной техническом плане. И тоже почему? Потому что военная помощь СССР началась в Северной Африке. И établir снабжение оружием и присутствие советских военных специалистов. СССР участвовал в войне за независимость многих стран, как Алжир, Мозамбик, Ангола и Египет и так далее. Советский Союз в дополнение к вооруженным средствам, поставляем этим странам направлял в СССР африканских солдат с целью обучения и правильному использованию военной техники. На дипломатическом уровне СССР установил тесные связи с такими странами, как Уганда, Танзания и так далее. Оценка об экономической помощи. 98% опрошены из Северной Африки и 99% ответов тоже из африканских от Сахари, югу от Сахари, тоже показали, что африканцы сильно... Извините, что я могу сказать? Я могу сказать, что о советской помощи африканцы очень ценят помощь, которую они получили от СССР. И тоже они есть ностальгия у африканцев по эту
о этом периоде. А сейчас Россия возвращает в Африку, они очень рады, и тоже видим дипломатические связи, отношения, и тоже рост африканских студентов в России, которые они учатся в России. И тоже есть такие отношения в военном политическом сфере, как база, например, в Центральной Африке, где там они защищают Республику Центральной Африки. И что надо сказать еще? Они очень благодарны тоже России за все, что в периоде СССР они сделали для нас. Спасибо большое за внимание. Спасибо большое, я вас поздравляю. У вас, наверное, будет 2 диплома, один ребенок, а второй защита, который кандидатский, вы уже готовы. Мы вас желаем счастья и здоровья вашего ребенка.